Тоже жиночка это, это опять анекдот? Да Давай Скажи Браша, Сегодня захожу в магазин Стою в очередь И меня обозвали Нехорошей женщиной Сарочка, любимая, я ж тебе говорил, не ходи там, где тебя знают. Ну, вот ты просто там с матюком, понял я. я не хочу, ну, типа, Да, еще раз рассказывал. Пляха, вроде бы же интеллект меня обиженный, но нифига не понял. Вроде бы здесь надо было смеяться. Скажи, Абрам, если зашла в магазин, встал в очередь, меня обозвали бляди. Понимаешь? Врам говорит: Сарочка, любимая, я тебе говорю: не ходи там, где тебя знают. Просто ругаться с них уйти, блин. На камеру. Ты, ты, ты тут с песни слова не выкинешь. Ну, ну, Нехорошая да, женщина. Да. Блин, ты же не знаю, изобрел бы. Женщина легкого поведения. Ну, я, на тот момент я забыл эти слова. Не, суть в чем, что она просто без очереди, а ее обозвал. А ты, Она без очереди до того встала. И я обозвал и ты, по-моему. Куда лезешь, любимый человек? Авраам, Авраам бачки мудрый. Какие, глубокие смыслы. Анекдота, да. Авраам бач, Авраам же зашел так, по факту, мол, что ты ходишь, да тебя знать? Ой, блин, ну ладно, все. Хватит на сегодня.